Матери чисти, ей воздающая. Будь же милость твоя, да утешишь меня, воспользуйся моему рабу твоему. Ужасися Бога трепетно зрящего, нисходящего паки, души народ всеприемлющего и вошедшего во славе божественную. Да придут нищероты твои, же буду я казахом твой по учению моей. Здесь небо этой земле, внуши глаголы Бога, и же над всеми первые сниди, и ныне второе на землю ради матери. Да постоятся Боги, ебы и праведны беззаконного шатаня, же поглублюсь от заповеди твоих. Премудрости дом свой от земли приставивши, нарушного оправданий твоих я когда не постыжусь. И непроходное бы с неба и человека, и приидите во все христоносней, взыдем с Матерью Божию. Исчезает во спасение твоя душа моя, настоится твоя умова. Землю поникла и синяя ранная земля Господня, шла живота израстившая и во стране произникла и синевесня. Исчезавши лучше мои слова твои, глаголющие, когда утешишь меня. Солнце, видевши прежде зашедшее, солнцу правды, и видит ныне луну зашедшую, Деву и Матерь Свету. Дай не быть яко мне на славе оправданий твоих не забыть. Чтобы не светлой покрыли пресненную и светоносную гору Господню, покрывшую небеса добродетелью. Хвали бы из мира твоего, когда сотворишь меня от колящих пьянство. Очи приставилась и от земли к небесним Деву, а вочи вся земля сорадуется и славит представление твое. Поведаши мне закона преступницы, глумление твое, я позабот твой, Господи. Очи в небеси заключися, нетленное тело твое, Дева, а бачи благодать твою изливайся, исполняй все лице земли. Вся заповеди твоя истина неправедна, Бог наш, а не помози. Песни к Богу молитвами и пощениями Дева, в сия дни упражняющиеся ожидал и сие представления твоего. Молились скончавшим меня на земле, а же не оставит заповеди твои. Радуется душа и лице светом блистает, отходящий тебе ко Господу Всесвятая Госпожи верный. О милости твоей же великой и сохрани сведения, Господи. Все верни надгробной песни совершаем тебе начатку жизни наше, предстоящую гробу твоему благочестно. Боже Господи, слово твое пребывает на небеси. Любовью верни ныне утренние славословим тебя, владычица, дева непорочная, и славим успение твое. Роды, род истина твоя основалась и земле пребывает. И на слоцарствии твоем представление твое верно поющих, дева Бога невесту. Учинением твоим пребывает день, яко всяческая работа тебе. Не сильный, я уже предрекла, если величие тебе причистое дело сотворение, небо и земли создатель. Прошу тебя за мое учение мое, будь тогда упадим из возмирения моим. Предстоишь и ныне божеству трипостасному, лицем к лицу зрящей, где же лица покрывают серафими. Творит не забуду оправданий твоих, яко мне тоже милейся. Небо ныне срадуется земле, слековствует, человеца с ангелом соединившися, приставившийся чистой на небо. Во изба спаси меня, яко оправданий твоих взыска. Каким ныне срадуется славе чили свои я, и богат роковицы, незречение божественней истина. Мене ж наши грешницы погубите меня сведение твоя, разумею. И всемания божественный девственный гроб приемшая, ублажаемся, честуемая кочерков царской. Всякие кончины беде конец широка заповедь твоя зело. Придите вернее святому гробу Господа и все святые его матери поклонимся со страхом и радостью. Ой, возлюбить закон твой, Господи, везде поучение Боге. Им обымем всеусердно и узрим таинство Божие на сразу совершившееся. Паче враг моих умудрил мне и си заповеди твои, я тебе хваляюсь. Ангели честно сопровождают честной гроб твой чистое, светом священным молниеносно сияющий, просвещаемый светом Божиим. Паче всех учащих мя разумеет я рассведение твое поучение моей. Жаслушайся вседуси воздушней, уезжай на небеса восхождение твоем, и
Даша, держава твоя чистая. Бачи, старец, разумеет, яко заповеди твоя отыска. Стрепета сатана, узрев свет славы Матери Божией, высоты молнии видно, прошедшей даже до ада, и плача из тени взываше, что мне и тебе, Мать Божья. От всякого пути лукавого возврати к ногам моим, яко да сохрани совеста твоя. Богатство Христа Бога в безмерной глубине любви, у дольнищей страны земли, исполни преславного явления Матери. От судеб твоих не уклонись, яко ты закону положил миссии. Прежде нас радива от Христос ниди, ныне же Дева Мариам, зайди на небо в радости помощь нам. Пусть славка гордани моему слыса, твоя паче мне да успокоит. Имя Божие восхождение твоему Деву поклоняюсь и славлю я и чту, яко вины хода моего в живот. От заповедей моих разумей всего ради возненавидей всякую неправды. Сны во сведение Твое, с плотью ныне к Богу представление, вручаюши Деву помест. Светильник ногам моим, а закон Твое сердце взял мой. Имени паки не приспев вам облизнец, но таин сподобися преславным воскресением Христа. Я все поставил сохранить и судьбы правды Твои. Истинный строптивый род еврейский, сына Христу предал и сины Еруцы, возлезающий на Мате. Смейся на делам, Господи, живи меня по слове сей. Такиво-то Бога живо прикоснутися, лукавить разну, истину постижи суд отсечение. Воли уст моим благоволишь, Господи, и судьбам Твоим научи. Говорите, чистый апостоль, обстоя, Бога, еже сила среда по Тебе, яко ангелов и всевладычица и смертный. Душа моя, руку Твою, войну и закону Твоего не забыть. Мать священный, совершающий Тебе, Дева, взываху, как хотя Божию палату покрываем земле мертволетно. Положишь грешницы семь дней от заповедей твоих не забудь. Так и трубу предадим чистое, сына и слово, рай словесный, пачу мое слово. Наследовать сведение твое во век, яко радование сердца моего. Слезы божественными Бога проповедники, утешающие множество скорби, разрешилось и возглаголовши матерние образы к ним Богоматери. Преклони сердце мое, сотворите оправдание твое, близко воздаяние. Чада Господа и Сына моего, радости от чести моего к Богу, не притворяйте в плач слезами вашими. Законы преступные возненавидеть, закон же твой возлюбить. Дадайте к Богу сед каждый превыше мира, с вами же есть в мире присно с Господем, яко же обещался есть. Помощник мой, заступник мой, сед ты на совеста твоя. Все прикоснуйтесь все святому и богоприемному телу твоему чистой раби твоей и погребсти мати живота. Уклонитесь от меня, лукомыщие, испытаем заповеди Бога моего. Одежды кипелины, дева и мира гиежи, надгробной песни погребению твоему принесем чистая. Заступи меня по совести твоему, и живу, и не постави меня от чая моего. Богатый людский молится лицу твоему, дева, и верчея царя небесного. Помоги мне, спасусь, и поучусь в оправдании твоих веру. Матери, почи на земле, это младенец, ныне же на небе почие, и вселиться, Мать, в возе. Уничижимый сися, отступающий от оправданий твоих, яко неправедно помышления их. Ныне Мариам веселится, все непорочное тело Господа, обуженное, зрящее на престоле Божьей. Приступающее, не вчера все лишнее, извините, ради воздух и сведения твое. Я слышала, если там они зреченные глаголы Дева, и безвестные тайные премудрости, яви тебе Бога. Приклади страху твоему, плоти моя, судьбу твоих убоятся. Взяться от земли преславный град Господень, о нем же преславные глаголы шася, и ведеся в дом Божий. Сотвори суд и правду, не предашь меня, обидишь меня. Взяться от земли, земля не паки, паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Святую, преблагословенную, славную, владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Бог.
скоро воскресение Господа, паки снесшедшего. Щедроты Твои, многие, Господи, по судьбе Твоей живи. Спаси Бога, собеседующие ныне матери все непорочнее. Вновь изгоняющие меня и служащие мне, освящение моих не уклоняйся. Приди, радующийся. Великий, разумевающий, и ставь я во славе своей, и сохрани еще. Сын Твой, приди, Господи, я Тебе приятен. И всяко заповеди Твоя возлюби, Господи, по милости Твоей живи. Да пред лицем славу Отца явися, слава Матери Моей. Начало славе Твоих истинной, молися, сохрани правды Твоей. Славлю Твое, Боже мой, к Сыну Матерь глаголит крайнее благоутробие. Князь и Бог наш, и отныне от славе Твоих убоясь и сердце мое. Славлю Тебя, Сыне мой, и поклоняюсь славе Твоего величествия. Возрадуйся, со славе Сын Твоих, яко обретая корысть Богу. Близ Отца моего приди, ближнее моя от земли восставшим. Неправду возненавидит, хранится закон же Твой возлюби. И сад заключенный, где же древо жизни и безсмертия. Сыни, сыни, хвалися, судьба правды Твоя. Неси источник запечатленный, в нем же поток сладости все неизреченные. Мирно влюбящий закон Твой, не есть облаза. Я злословлю, Сыне мой, Божество Твоего, пребожественную державу. Чаю спасение Твоего, Господи, и заповеди Твоя возлюби. Ясно словлю, Боже мой, снисхождение Твое, человеколюбие. Сохрани, душа моя, свидение Твое, и возлюби я тело. Красная моя, да наслаждающаяся красоты Сына Твоего и Создателя. Сохрани заповеди Твои, и свидение Твое, а все пути мои пред Тобою, Господи. Иди, Мать моя, в радость Божественную и в Царство. Да приближится моление, и прославится Твоя. Славлю Отца, воспеваю Тебя, Сыну моего, и поклоняюся Духу. Яко вся заповеди Твоя правда. Тебе, Богородице, слава Твоему Рождеству, слава Юстению. Да будет рука Твоя, еже спаси меня, яко заповеди Твоя и Твоя. И Ева, чудях у Тебя зрящий, славу Девы. Боже, во спасение Твое, Господи, и закон Твое поручение мое.
Слышишь,
Святого Евангелия. Мир всем. Пресвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Христа, Богородица, спаси нас, глаголы последовал по Божественному ковчегу священному, всем множеству богословов, сегодня камыки тишины, скинии, зовущий Бога живого, и представь, презирающие веры и поющие, суде делитель глупоен, избавление их превозносимо все веки. Пресвятая Богородица, спаси нас, якоже воздевши руки исходишь, синепорочные руки, имя же Бога носила и сиплотью, с удержновением яко матери млаеси, рожденному, я же видал, если его веки сохрани, вбиющие тебе судители и глупоен, избавление и превозносим во все веки. Как у девы восходит от земли на небо.